Где же найти этот поэт тупой? Вокруг одна пустотень. Где мое яблоко? Мое яблоко где? Помогите найти яблоко. Маш, ну держи яблоко. Ням-ням, какая вкуснятина. Точно, поэт, дай нарисовать. О, нарисовать. Яблоко, яблоко. Ну ладно, на. Так, яблоко. Ура, нарисовала. Какое оно красивое. Это тебе. Яблоко красивое. Ой, спасибо, Маш. Ой, спасибо. Эльвис. Откуда ты знаешь мое имя? Оттуда. Ну ладно, спасибо. На здоровье, Маш. Пока, пока. Где же еще можно найти? Радуга, не смеши меня. Пинки Пай, я не смешу. Где она? Ну где она? Ой. Я не знаю, где она. Ну скажи. Ой, не смеши меня, ты знаешь, где она. Ну скажи. Серьезно? Серьезно, Радуга, я не знаю. Не знаю. Девочки, а вы о ком говорите? Мы говорим о своей принцессе. Она видит, что я видела ее, а я ее на самом деле не видела. Она всегда обманывает, поверь мне. Но вдруг она не обманывает в этот раз? Обманывает, еще как обманывает. А я говорю, не обманываю. Обманываешь. Девочки, вы что здесь спорите? Это Навин, вот это... Так, знаете, почему они здесь спорят? Она говорит, что она видела вас. Она говорит, что не видела Пинки Пай Радуги. Да, Радуга, если ты не знаешь, тогда не лезь. Простите меня. Я же говорила, что я не знаю, где она. А что вы именно хотели? Можно с вас здесь один поэт нарисовать? Да, конечно, можно. Давайте. Все сфоткаемся. Пинки, иди сюда. Все, это вам. Какая красивая фото у тебя получилось. Спасибо. Быстрее, пошли. Тем временем у жалких варей. Дочка, немедленно переоденься. Мам, я не хочу переодеваться. Переоденься. Переодевайся, кому говорю. Ну не хочу. Переодевайся. Ты не понимаешь, доченька, что сейчас гости, может, какие-нибудь зайдут, а ты не переодетая. Мам, ладно. Опля. А ты куда ты хочешь идти? Встань, мама. Ой, ты хочешь порисовать? Иди в домик свой нарисуй. Мама, ну не видно, что я снимаю как-то. Доченька, ну иди.
у нас томик. Вот. Давай, хорошего тебе нормального рисования. Ну, наконец-то, хоть покоя дали. Опля. Шарики мы. Мам, принеси мой шарик. Хорошо, доченька. Не становится. Может, станет. Ай. Здесь и неудобно, наверное. Вот, доченька. О, мамочка. Держи шарик. Мам, ты чуть великую поэтку не разлюбила. Доченька. Странная какая-то. Странная. Тем временем как я слышать хотела там море. Вот сейчас поплаваю. Мое море, ты прекрасное. А потом я посижу на минтишвинька. Мое море прекрасное. И потом это просто будет спутным. Окей. Вау, как здесь круто! Какая вода прёвая, прёвая, прёвая. О, привет! Откуда ты? Я ей сказала, позвонила по телеку и сказала. Ладно уже. На этом все. Пока. Open mystery home, make a stream, mystery home, mystery home, make a stream, show home, make a stream. Money hurry, money hurry, money hurry, a stream to read. Money hurry, get your home from the things from me. Money hurry, get my department, dreams. Money hurry, wonderful man. I'll mixture. Пока-пока.